Теперь мы ловим рыбу. Приехали. В Абхазии мы, и я приехала ловить рыбу. Нет, никто пока не клюет, но я поймала одну маленькую рыбку. Вот где-то с моей руки. Или побольше. Есть! Это кто, наверное? Стой, выходи. Снимаешь ты? Есть! Держи вот так держи его. О! Побольше уже. О, поймали там еще один. О! Так, и как ее снимать? Я маленький поймал, сейчас большой будет. Большой.